Друзі, маю надію, ви запаслися блокнотами, адже зараз дізнаєтесь рецепт від шеф кухаря розважально-оздоровчого комплексу підкова. Отож, наш туризм продовжує тішити рецептом. Поїхали! розважально оздоровчий комплекс підкова це замок задоволень. Загальна концепція закладу розрахована на можливість повноцінно відпочити із друзями або сім'єю. Підкова це готель на 17 номерів: паб, кафе, більярд, басейн, сауна, двохповерховий літній майданчик і звичайно ресторан. Розважально оздоровчий комплекс підкова по праву вважається перлиною рівного, користується заслуженою любов'ю рівнян та й місцем шляхетного відпочинку. Під'їзд до будівлі комплексу досить зручний. Своє авто можна пропаркувати не тільки на подвір'ї закладу, але й у внутрішньому дворі. Нічне паркування під охороною. Заклад дотримується високого рівня обслуговування, максимального комфорту, справедливих цін. Це все, а іноді і просто цікавість викликають бажання приїхати до підкови не один раз, а відвідувати заклад постійно. Підкова, вдалий вибір та ваше джерело енергії. Всем Мы продолжим готовить у Питкове. И что сегодня приготовил нам Эдик? Вот мне уже интересно. Эдик что, еще ничего не, не готовил. Эдик... Что задумал? Задумал печеночку в средиземноморском стиле. О как. Это я работал с сербами. Угу. Ну, это море Адриатики. У них научился много морепродуктов, много мяса готовить и много рыбы. Но мы сегодня пойдем по субпродуктам. Берем печеночку. Uh -huh. Желательно взять телячу. Да, как будто бы. Но наш рецепт можно и со старой коровки. Самое важное хорошо зачистить. То есть мы зачищаем пленочки снаружи, которые у нас есть. Uh -huh. И внутренние канальчики. Мы это все дело зачищаем. Прибираем и а все забираем. Робуем вторую корову, молодую. Да. Тут фишка в том, что мы будем добавлять коньячок. Как like mm -hmm. обычно, что если у нас все с коньячком будет, добавлять коньячок. и у нас старая корова превращается в молодого теля. Магия. Это кухонная магия. Режем на шматы, как вам нравится? Давай я допоможу тебе. Давай. Париш. Да. Вот так. Потом берешь, солишь, перчишь. Я пока тебя оставлю. Uh -huh. Так, солю порчу. Силька І mm -hmm. додаємо перець. Не багато, для смаку. Посолюємо, по перчом. По так, в муку. У -у -у. А пока... Так да, да, и обратно вот себе на дощечку. Берем спаржу к фасолю. зелененькую. Мы взяли замороженную. Спаржовка. Ее подруга, цукрова Таня. Ох, дуже любит спаржовку. А люди у нас не понимают, думают, фасоль. что-то фасоль. Мясо давай, на не фасоль. Мы обжарим нашу печеночку с двух сторон. Фламбернем коньячком. Если нет коньячка, можно водочки. Дабы, получается, когда вы фламберуете коньяком, блюдо увеличивается в теплообъеме. То есть э, вместо того, что у вас на плите 180 градусов, у вас на 2-3 секунды превращается в 350. И резко бамс, и mm -hmm. готово без всяких духовок, без всякого этого дела. Швидко и надежно. Да. Это как я такая реклама дешевый на консервы. Ну, это не выпад тут в Я Я честно так думаю, что консервы ты непону залины, слышишь? Не. И недавно было друзей. Они такие лентяи, они любят по ресторанам ходить. Дома они не едят. Было друзей и чудак берет и при мне мивину начинает варить. Я говорю, блин, я такого 10 лет реально не кухарь, видел. Я куда еще пояс. А я, ну, не, ну, идите, что хотите. Мне, в принципе, ну, мне так это было дико, как будто, я не знаю, как будто он тараканов ел. Ну, я говорю, блин, я 10 лет не видел, как У -у -у. люди мивину запаривают. Да, а он чеш... такой, вот, Мивина, ну, студентские а, руки, ну, А так он себе. сидит такой, говорит, ну, ты понимаешь, на кухне сидишь, а в кухаре, я мивину запариваю. Я говорю, ты же ничего не просишь? Я бы тебе все сделал, все помог. А на самом деле я и друзей научил. Все, тап-тап, mm -hmm. тяп-ляп, раз-два и готово. Ну да, это уже с тебя сколько опыта выходит, чтобы тяп-ляп делать? Уроков ну, 18, мне 27, 12 уроков. 12 лет опыта, чтобы делать тяп-ляп. Вот у меня реально выходит тяп -ляп. Но у мене, виходить выходит не гарний, а одіка гарний дика гарный Та Просто надо, не знаю, передачки посмотреть в інтернеті, на телевізорі. І все. Так, обжарюємо нашу печеночку з двох сторон. Візьми ложку. Беру. Будеш перевертати. Но не зараз. Буквально засікай 15 секунд і можеш mm -hmm. перевертати. Молодець. А спаржу нашу мы довели до кипения, чтобы она у нас была такая альдента, то есть не разваренная, а трошки хрустящая. Альдента называется, так? Да, альдента. Альдента это называется на зубок, ну, то зубок. есть вы едите, и у вас есть небольшой такой хруст. У итальянцев это как паста, mm -hmm. так и овощи. Вот у них овощи в супе министроны, грубо говоря, должны быть альденты. Аль Ты зубок. ешь, не как у нас там? Все разварено такое, ага. Ешь я в кашицу в супчике, а там должно хрустеть, должны быть такие ароматы. Я вот люблю добавлять травки постоянно. Травки для меня это вообще вот тимьян, розмарин, они так пахнут, вот поэтому хуже не будет. Угу. Для аромата. Да. Вот, а еще у нас есть такие соус, называется демиглас. Это вываренные кости. Кости, жилы, все, что у вас дома в морозильнике вы там собирали, вот там печенки эти mm -hmm. вот обрезы. Потом суете в духовку, печете 2 часа на 160 градусов, же у черное такое было. В кастрюлю и увариваете. 48 часов. Далили трошки воды. Вам должно быть, к примеру, с 10 литров выйти 800 грамм. Mm -hmm. ну и да. Получается такой интересный соус. Это для тех, у кого из вытравка все нормально, так что... Да, а, а если нет, то продаются порошки. Mm -hmm. О, это так. Я трошечку. Я вижу, ты не успел кайфануть. Да. На. о, кайфуй. Класс. Берем малинку. Малинку Малинка. уже на рынке я не нашел. Поэтому берем замороженную. Угу. Она у нас подтаяла. Класс. Малинку. И ложечку возьми. Полную. Полную. Полную ложку. И сюда. Да, да, да. Хоп. И еще одну. Вот так. Ай, молодец. И в так И ты Готов. Класс. Отставляем. Смотри, дымоглаз имеет такую тему, как выжаривать масло. Видишь? Э выжаривать. Есть. что такая штука у нас происходит. Мы берем, доливаем водички. Uh -huh. И он возвращается на круги своем. Ну так, совсем не много. Да, ты вернись сейчас на плиту. Угу. Uh -huh. Так, по колбасе его. Чтобы оно приобрело. Вот так. Ну, Все однородность приобрела. что uh -huh. Не снимаю чистку. Я да. Безразумел. Снимай. А вот так. Hop. Будем отдавать нашим людям. Так, споржовка. Споржовочку накидали так небрежненько. Как-нибудь, как-нибудь так. А ну-ка, ложечка где нашла волшебная. И между споржовкой Выклали. Выклали в нашу порядку. Нашу печиночку. Клас, такі своєрідні іерогліфи вийшли да. ще Японія тут пробіжала. Мультинаціональна в нас вийшла да. страва. можна ще японцям давать куштувати скажут о так це ж ми придумали. а ми скажете що за дивний рецепт такий звідки він і чому про нього нічого не знаємо да. все Вот так и делаем. Сейчас найдем такую малинку, нет, нет, нет. самую у нас сохраненную после заморозки. Ну и там можно так, так. поставить. Все. Легко, просто. Смочного? Бон аппетит! Розважально оздоровчий комплекс підкова це замок задоволень, який гостинно запрошує усіх бажаючих на різноманітний відпочинок. При створенні закладу головним бажанням було надати відвідувачам максимальну кількість різноманітних, корисних та цікавих послуг в одному місці та за доступними цінами. Знайти підкову просто місто рівне вулиця Івана Підкови, 17 а